Очень красиво смотрится душевая перегородка, у которой верхняя часть тонированная, а внизу обычная. И такая плавная растяжка. Кажется, что вот здесь вообще нету стекла, а здесь оно есть. И также еще необычно то, что дверь в эту душевую открывается как и в одну сторону, И так показываешь, и да, в то есть, а другую. вот показываете варианты.